И снова здравствуйте всем, друзья. Гидрокомпенсаторы для любого водителя это головняк. Ну да, что как у подержанных машин, что у новых машин, он имеет место быть. То есть гидрокомпенсаторы. В общем, фишка в том, что я решил поменять масло весной. Я поменял масло на ЗИГ. Не помню какой ЗИГ, какой-то новый ЗИГ. Вот. И мне его залили из бочки. Ну и беда в том, что у меня застучали гидрочи. Причем застучали уже на горячую. Цоканье такое неприятное. Ну, я покатался, думал, по-любому пройдет. Что-то прошло пару месяцев, ничего не изменилось. Я решил опять поменять масло, ради эксперимента. Но предварительно увидел присадку ликвимоли для гидрокомпенсаторов. Я подумал, да, надо все-таки залить эту присадку. Ну и случилось так, что я все-таки решил помимо присадки поменять им масло. Купил я себе масло ликвимоли Азия Америка. 5В30 залил. Вот, ну, с гидрочами ситуация не улучшилась. Хотя мне говорили, что это капец масло крутое, но хорошо промывает движок и так далее. Ну, так получилось, что я решил еще и присадочку залить. В общем, я снял хронологию длиной в 50 километров. Я продолжу снимать. Но давайте хотя бы эту хронологию посмотрим, как я заводил машину после того, как залил присадку, что происходило с двигателем в момент запуска на холодную. Ну и, соответственно, после уже прогрева двигателя спустя 10 минут. Погнали!
Ну что могу из этого сказать? В данном случае я по-любому уже решил менять гидрокомпенсаторы. Мне нужно также поменять форсунки, которые у меня льют уже несколько лет. Какие-то там 1, 2, 3, не знаю, подливает. Вот, ну и перед тем, как заменить гидрокомпенсатор, вот я все-таки решил сделать такие вот эксперименты с заменой масла на ликвимоле и добавив присадку для гидрокомпенсаторов, тоже ликвимоле. Ну и, собственно, еще прокачусь 50 километров, может чуть больше. Обязательно вам покажу, сниму все запуски, прогревы и как это что-то изменит либо повлияет. Вот, ну, по-моему, гидрокомпенсатором уже конец. Хотя я думаю, может еще какая-нибудь там стучит штуковина, там, не знаю, помимо гидрокомпенсаторов. Но учитывая, что звук пропадает и появляется, да, мастера все говорят на истошках, как один, это гидрокомпенсатор. Вот именно вся проблема в том, что мастера все далеко не квалифицированные. И они постоянно одно и то же говорят. Братан, это у тебя гидрокомпенсаторы. По-любому меняй гидрочи и не ебет. Ну, как-то так, друзья. В общем, давайте всем удачи и увидимся в следующем выпуске про гидрокомпенсатор. Следующие 50 километров, может и более. Увидимся позже.